заметили, что исполнить эту песню может не только господин Ильмуда, но и любой человек в любом физическом и психическом состоянии. Сейчас мы вам это докажем. Знаете, мы очень рады, что приобщение к этой песне вы разделите вместе с нами. Поехали! Эту песню можно петь в любом состоянии. Сейчас приведем пример для понимания. Например, вы не сделали уроки и немного огорчены. Вили-вили-вали, вили-вали-вали. Если вы отвечаете еле-еле, когда дома ничего выучить не успели. Вили-вили-ва, вили-вили-вали-вали, вили-ва-ва-ва. Вы не прошли ни одной аттестации, ваш IQ равен 15. Вили-вили-ва, вили-вили-ва-ва-ва, вили-вили-ва-ва-ва-ва. В любой школе после звонка можно услышать эти слова. Вили-вили-ва, вили-вили-ва-ва, вили-вали-вали-ва. Этот мотив любит народ. Представьте, когда учитель на вас зовет. Вили-вили-ва, вили-вили-ва-ва-ва, вили-ва. Это дни величным обеду бурь слез. Вили-вили-ва, вили-вили-ва-ва, вили-вили-ва. Уроки для большинства. Учителя слова. Вили-вили-вали-вали, вили-вали-вили-ва. Если учитель поставил не то, что вы хотите, просто подойдите и... Вили-вили-ва, вили-вили-ва-ва, вили-вили-ва. Эту песню любит вся школа, ведь сейчас даже ее поет... Вили-вили-ва-ва, вили-вили-ва, вили-ва. Виктор Валерьевич, как вам первый учебный год? Вили-вили-ва, вили-вили-ва-ва, вили-вили-ва. Друзья, чтобы придать смысл этой песне, посвящаем ее году литературы в России. С наступлением! Ура!